Устраняем скрип сидений на Лада Гранта. Что нам для этого понадобится? Нам понадобится вот такая вот трубочка ПВХ диаметром где-то 4-5 миллиметров. Плоскогубцы хорошие, мощные. Так, и усилие, наверное, килограмм 100. И тут есть еще такой момент. Я уже 2 кресла сделал. Вот на этой левой пружине, не знаю, какого усилия надо. Ну, я один еле кое-как справился с ней. Остальные, в принципе, более-менее так пружины встали. Вот я на нижних пружинах трубки ПВХ поставил, на верхних пружинах. Так, и кстати, вот здесь она таким материалом закрыта. И вот такие вот проволочки загнутые. Они там завернуты каким-то таким образом. Непонятно, зацеплены. Это надо будет обратно потом собрать. Кто не уверен, что сможет собрать, лучше уж сюда не лезть. В принципе, вот развернул, наверное, плоскогубцами можно будет собрать в кучу. Вот. Так вот. В принципе, после этого сиденье перестало скрипеть. Все, всем спасибо.